причинено не было. о а в данном собрании я узнал 3 11 года от кандидата Ржанского, который попросил меня присутствовать на данном собрании. Ну, с моих слов записано верно. Это ж не я писал. Так, ну, писал. давайте Это я, в принципе, все эту ситуацию знают Я, честно говоря, у меня нет Никакого большого желания это все размусоливать. Мы уже всем объясняли, что это у нас были за заседания, по какому поводу. Я давал, вчера мы давали комиссия расширенную пресс-конференцию, мы всем все четко объяснили. Поэтому давайте, пожалуйста, два слова от Александра Владимировича, если вы хотите что-то добавить. В чем вы усмотрели нарушение закона Украины о выборах народных депутатов Украины. И потом дадим слово комиссии, мы примем решение. Ну, я хотел бы уточнить, что то, что вы читали, это не моей рукой было написано, это сотрудник милиции писал с моих слов, поэтому... Ну, с же слов он же зачитывал, правильно? То есть это же ваши пояснения, вы же расписались. Мои смотрите. пояснения, его почек, то, что вы как бы так читали, непонятные слова, ухмыляясь, это не мой адрес должно ну, быть. Ну, ухмыляясь, я не ухмылялся, да. я зачитывал. И давайте, пожалуйста, не делать мне личностные ошибки. Вот. что то вы там касается... умеете делать. Александр Владимирович, вы давайте говорите конкретно по сути закона. То, что вы там пишете, везде непонятно про всякие непонятные действия и про криминал и про то, кто куда пойдет и на какие нары. Вы, пожалуйста, это оставляете там здесь, за дверью. Александр Владимирович, вы оставляете за дверью вот это заседание комиссии. И я прошу вас относиться уважительно, да. потому что ваше личное мнение какое-то председателю комиссии, к окружной комиссии, вы его оставляете там на улице, понятно? Или на кухне рассказывайте? А здесь, пожалуйста, говорите по сути. Я, пожалуйста. Я больше не буду говорить, потому что я считаю, что здесь кем разговаривать. Отлично. Мы пригласили. Тогда я вопрос, прошу, вы, что вообще сюда не пришли? Нечего нам обсуждать. Давайте, Тогда давайте я читаю проект постановы. Я, я считаю, это просто. Да, хочу, будем это просто это фарс самый настоящий. Понимаете? Зачем наше время терять? Значит, да. я, я прошу сделать замечание полномоченному за то, что, в том, что он оскорбляет. Согласен. Согласен. Если, Если вы конечно. Это, это прозвучало несколько